спальня. Это у нас мастер-спальня супругов. Здесь у нас применено очень интересное решение. Покажем. Так, пришел Максим. А вот тут визуализация у нас. То есть визуально будет выглядеть вот так вот. Получается очень красивый визуальный эффект, что зеркало, оно как бы стирает границу между стенами и дает глубину пространства. Покажу поподробнее. Да, вот такая вот глубина. То есть очень интересный элемент, и уже применяя на нескольких квартирах, смотрится офигительно.